Вам наших утренних гостей, а с нами Ирина Кабанцова, руководитель патриотического фестиваля «Голос Победы», и Павел Владимирович Кузнецов, художественный руководитель народного ансамбля «Светоч», вокального ансамбля «Светоч», который, собственно, у нас в студии присутствует. Доброе утро, друзья. Доброе утро. Давайте поговорим про фестиваль. В принципе, сегодня последний день приема заявок на участие. До 20 апреля мы принимали заявки. Сегодня до 6 часов вечера. Вы можете еще нам отправить заявочки, мы примем. А вообще надо там много заявок? Может, уже и не получится вместить всех желающих? У нас есть целый день для того, чтобы прослушать участников номинации «Вокал». Сейчас около 100 заявок нам пришло. Успеете за день прослушать? Успеем, мы уже... У нас есть опыт, поэтому... Если надо будет, мы подольше прослушаем. Понятно. Фестиваль «Голос Победы». В общем-то, из названия ясно, о чем пойдет речь, о чем будут эти песни, вокальные номера. Но, тем не менее, есть какие-то правила или идеология, может быть, какой-то вот слоган этого фестиваля в этом году? Ну, организатор фестиваля — это молодежный центр «Зеркало», и целью фестиваля является привлечение молодых, талантливых людей для создания яркого, современного художественного образа подвига российского народа. И у нас две номинации — это вокал и искусство звучащего слова. У нас чтецы и вокалист. А в этом году у нас появились новые участники — это номинация «Жестовая песня». Жестовая песня, очень интересно. Павел Владимирович, Светоч, ансамбль Светоч не один год подряд выигрывал этот фестиваль, становился победителем. Какой секрет вашего успеха? У нас секрет очень простой. Мы изначально были в самом истоке этого фестиваля, когда он назывался еще «Россия, молодость, мечта». И это был огромный, очень престижный фестиваль, и звучала наша песня на одном из финалов. А, кстати, это был телевизионный фестиваль, всероссийский, и уровень был высочайший. Но как бы продолжается традиция этого высокого уровня. Сейчас на базе, насколько я знаю, будет Красноярского аграрного университета, который и нам помогает, нашему Светочу, очень активно. Мы друзья и дружим. Но вот это было действительно великолепно, потому что в те времена так повального шансона и лесоповала, и вдруг, в общем, такой значимый фестиваль, где были афганцы и молодые кадеты, и мы туда стремились. И там не было, в общем-то, градации, там все, кто может и хочет принимать душевно в этом состоянии. У нас нашу песню «Матушка Россиюшка» на финале пела заслуженная артистка Республики Хакасия. Поэтому градация очень большая, и фестиваль архиважный был в то время. Давайте прямо сейчас, наверное, послушаем. После такой презентации, я думаю, все, что нам остается, это послушать песню. Пожалуйста. Что за песня? Песня «Родина». В ней, мне кажется, что как бы есть и драма, и воля, и правда, и блеск наших побед. Ну что ж, уважаемые телезрители, с удовольствием представляю народный вокальный ансамбль «Светоч» в программе «Утренний кофе». Встречайте. Родина, сколько пройдено, поднято к небу рук. Родина, и оборванный колокол падал вдруг. Родина, закричали устав усталости, не хватило им жалости, вот и молят о малости. Не забудь, Родина, Родина, есть на российском кресте кровь и золото наших побед. Есть на распятие правды у сердца
Вокальный ансамбль «Светоч». Друзья, спасибо за это сильное эмоциональное Очень проникновенно. переживание. К сожалению, мы сейчас должны сказать вам до свидания. У меня последний вопрос, который требует короткого ответа. Просто пока ребята пели, у меня стал вопрос о репертуаре. Ну, знаете, эти песни победы, патриотические песни, не то чтобы их слишком много, да, но всегда это такие запоминающиеся и яркие произведения, которые мы хорошо знаем. Тем не менее, есть песни, новые песни, молодых авторов, каких-то исполнителей, которые, в общем, еще не так широко известны, но, тем не менее, вот звучат в рамках фестиваля. Да, есть у нас центр авторского самоопределения молодежи, и мы приветствуем авторов, и авторские песни, и произведения у нас То есть есть. в этом направлении... Кстати, люди- вот, я не молодой автор, к сожалению, но тем не менее хотел, ваш день рождения уже прошло, но тем не менее как бы подарить вам диск с нашими авторскими песнями. Вот большое Есть вам авторы, спасибо. есть Большое. Павел молодые и Владимирович. разные. Друзья, спасибо Спасибо. огромное. Нам пора двигаться дальше. Сейчас